Всем привет, пацаны, с вами мышечки. я Техановский. И сегодня мы поговорим про такую вещь, как узнают уси. Це интернет. В интернете есть багато людей, которые любят, когда им лайки. Урод. Ты себя в зеркале бачила? Дебил. И, ну, за кого А у меня на аватарке лайков больше. Не, ну, ты, это, не перегибай палку, хорошо. И в интернете есть такая фишка, яка задовбала почти у всех. С бля, защищу, цифру... Проблемы с доступом к joycasino.com? К... Добавьте цифру... Uh, проблемы с доступом к joycasino.com? Добавьте цифру... Ух ты, бля, срочку уже ёлку! Проблемы с доступом к joycasino.com? Добавьте... Да не, моя проблема с доступом праша. Интернет это относительно новая вещь, и для некоторых это что-то такие непонятные. Что это такое? Что это такое? Сына, чу, иди сюда. Это, да. Поможи тут, бате, да. А что это такие тут? Я не знаю, что я сиди у нас как-то. Бать, а какого хера в тебе открыта страница, как увеличить свое хозяйство? Я думал, то, то помидорки, огурцы, скот. Некоторые люди в интернете выдают себя не за тех, кто они есть на самом деле. Да я, в общем, миллионер же, я сейчас в известном городе, да, виллу свою строю, вот. Ну, короче, мне и ты надо, в этом джакузи, омары, там, бля, креветки, ну, взять за херня миллионеров, да. Короче, пошел я. Все, давай, пока. Бывают такие моменты, когда я забыл пополнить интернет, а винты тебе дуже надо. В смысле интернета нема? Бля, не заплатив за интернет. О, о, вроде успел, нормально игра В некоторых ситуациях интернет никак не поможет. Ну где она есть, боже мой. Что у тебя там уже случилось, а? А ну рассказывай. Познакомился с малой, нормальной такой просто. И вот не могу понять, подходим мы ей, или Весь интернет прошарил, не могу найти. Лучше уже монетой воспользуйся. Монета, это, конечно, хорошо, но как она мне поможет? Там же пить, не пить. Так другая монета, ось есть, на. А, тут написано, да и не. М да. Не, ну а так же реально поудобнее, чуешь, типа, почти в любой ситуации можно использовать. Ну а я прошу. А ну подходит мне мало, не, А ну, а, оп, оп. Ого, нормально. Все, сегодня будут буду тратить. Малой гулять это, да. Я думаю, такая ситуация я была почти у всех. покажи фотки там, то есть друзьям и там гуляешь. Хорошо. Вот ты бы девчина да? А покажи фотки. Став лайк, если была такая ситуация. Дуже багато людей, думаю, люблять дивиться видео, а коли выходит новое видео, то... Хай-хай, с и это самый эпичный в пусть в интернете бесит реклама. Зайди и увеличь свой член. Что да, за реклама, боже. Легкий способ, чтобы увеличить свой член. Что за вирус, эти шутстыки Сука, зайди и увеличь свой член, тебе же нужно. А шутку про то, что забыл пополнить интернет, прислал мне Назар Белинец. Или Белинец. В общем, пацан, красавчик. Народ, если вы хотите попасть в видос, добавляйтесь до меня в друзья. Там ссылка в описании будет. Так что давай переходим. Ну вот, в принципе, и все. Напиши в коммент, что ты любишь интернет. Подпишись на канал, если ты зараз пользуешься интернетом. Так что давай, по-любому, по-любому подпишись. Все, до встречи.